Вот такие вот леса. Получается 3 этажа, блин. Примерно 10 метров высота. Вот там вот что-то я уже начал лепить. Какие-то уже какую-то часть трубы. Ее еще не видно почти, что там еле-еле там один рядок видно с земли. Вот. Короче, кирпич, раствор поднимаю с помощью веревки и карабинчика и ведерка, пол ведерка. Ножки трясутся, ручки трясутся. Непривычно на такой высоте большой работать за 12 с лишним лет. Первый раз такой высокий, опасный, опасный ракурс, высота. Все время были такой высоты дома, но они как-то были безопасно. А тут самый низкий, вернее, самый высокий угол относительно вот этого бетонного пола. И вот сидишь там, еще как бы тут, ну, хорошо есть перила одни. А если бы не было вообще вот этих вот немецких лесов, даже не знаю, как бы я это все делал. Это благо у заказчиков есть эти леса. Вот ремнями моими расперли между туалетом и под этим, как называется, навесом. Вот. Ну, короче, дай бог мне закончить все это благополучно. Ладно. Погнали.